Вітаю, сябры. Пару слов об моем дыкалёгу польшчызны. Это такая методичка, которая мае только 5 стороночек. Вось. Что это такое, больше подробязно объясню. Первая сторонка — алфавит польский, назвы літар и приблизное гучанне. Далее идет тренажер дыкцыйны. Тренажер дыкцыйны. Что это такое? Это такі інструмент, который вам дапаможа вельмі хутка пачаць чытаць. В тренажёры дыкцыйным всего 27 сказов. Всего-навсего. В которых собраны одним махом все властивости промовления польских сполученняў літар и ввогуле дыкцыйнае промовление. У пары з тренажером ідзе агучка mp3. Той, хто прочитав хоч один раз правильно тренажер, тут вельмі падрабязна объясняется, як что промовляется. Ну и вядома прыклад, это падтрымку mp3. Хто один раз хоть прочитал, той будзе уже читать все практично. Ну не бегла, вядома, але уже не будзе праблем, не трэба будзе нікого пытаць, як это читается, як это промовляется. Все даволі просто. На апошняй сторонце, на 5-й сторонце постуляты польшчызны. Постуляты, ну, это такие правила, которые не поддаются змене. Это яны маюць, некаторыя з іх маюць выключэнні, некаторыя з іх аксіомы, напрыклад, SZ это заўсёды ш по-польску, CZ это заўсёды ч, без выключэнняў. Вось. І таксама L і L, як прамаўляецца в разных пазіцыях. Тут простай мовай аб'яснено, як гэта все выглядае ў практыцы. Ну і практычна гэта все. В постулятах, правда, еще 10-й пунктик, который будет для вас незразумелый на початку, потому что это, як кажуть, уже вишенка на торте. Той, кто володал 10-м пунктом, им оволодать можно только в практике, потому что в польской мове две так званых формы. Форма мужчинско-особовая, не мужчинско-особовая. Самые великие тяжкости повстают со склонами виновальным и творным. Ну и еще пару пунктиков, которые проходим в практике. Эту методичку можно у меня купить особно и научиться читать самостоятельно. Для тех, кто у меня учится, атрымлівае эту методичку, я думаю, в комплекте материалов зусім задарма.